Всем привет, меня зовут Вика. Давайте посмотрим сегодня новый расклад Таро. Какие перемены в личной жизни вас ожидают? Настраивайтесь на расклад. Как всегда, для энергообмена ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал и смотрим, какая сейчас ситуация у вас проигрывается в жизни. Знаете, у вас сейчас какое-то такое состояние, что вот как-то вы уже отходите от вот этих вот страданий, может быть, которые у вас были с женщиной. Вот этот период, когда уже сходишь с ума за женщиной, когда свет белый не мил, вот как-то уже отходит на задний план. Вы немножечко начинаете оживать, вы вспоминаете, что у вас есть друзья, да? Может быть, вы больше общаетесь с друзьями, знакомыми, куда-то там на рыбалку, на охоту, еще куда-то, посиделки какие-то. То есть потихоньку вы еще оживаете, да, вот процесс оживания начался у вас. Но в то же время все-таки никто не отменял ваши страхи. Вот страхи и, может быть, даже комплексы, которые наложило ваше расставание, оно пока еще никуда не делось. Вот страхи, они очень плотно рядом с вами идут рука об руку по жизни. Работа. Но иногда, знаете, у вас бывает такое состояние, что хочется просто вот волком быть. Вроде бы и оживаете немного, но как накатит, знаете, вот такая вот грусть, печаль, тоска. Вот периоды такие бывают, что хочется просто самому себя пожалеть, да, вот хочется вот сказать, ну почему так, почему со мной, за что, да, вот чем я провинился, я же старался, я же из кожи вон лез, да, для нее. Ну, то есть, вот этот вот период оживания, он периодически вот сопровождается какими-то периодами грусти, да, вот может быть это мимолетно, пусть это один вечер, может один день, да, но как-то вот резко может портиться настроение, да, вот казалось бы, ну на ровном месте, и вы начинаете почему-то грустить, да, начинаете, может быть, вспоминать прошлое, прошлую жизнь, да, как вам было хорошо. Может быть, даже вы еще перебираете варианты. А вот если бы я вот сделал вот так вот, а может быть, было бы тогда вот так. Может быть, она бы тогда так себя не повела. Некоторые из вас могут еще, да, самобичеванием таким заниматься. Вот, в чем-то даже, может быть, себя обвинять, да. Вы можете думать, что вот, если бы я, может, больше ей внимания давал, она бы так не поступила. Либо же больше там заботился, либо еще что-то, да. Вот может такое состояние проигрываться, когда вот вы, может, немного даже злитесь, ругаетесь сами на себя. Хотя вы, в общем-то, мужчина такой, знаете, по жизни довольно серьезный. Вы не робкого десятка. Вы, если нужно, вы просто напролом пойдете, да, ну, чтобы своего добиться. Такой вот вы добытчик, вы очень решительный, вы много чего можете, да. Но сейчас вот немного такой непростой период, из которого вы начинаете потихоньку выходить. Вам очень тяжело, но вы все-таки пытаетесь выкарабкаться из этой грусти и печали, да. Вы пытаетесь как-то отвлечься, может быть, хобби какое-то, может быть, пойти куда-то, с кем-то пообщаться, да, вот как-то вы стараетесь немножечко долаживать свою жизнь уже в новом русле. Итак, давайте-ка посмотрим, что у вас сейчас вообще происходит в личной жизни, есть ли она. Так, значит, личной жизни как таковой я не вижу. Да, могут быть такие одноразовые девочки, но это мы не берем во внимание. Вот сейчас то, что касается эмоций, ваших чувств, то пока вот вы в грусти и в печали, что касается чувств, то есть их нет. Вам хочется, вы сейчас пока только на уровне разве что мечтаний, да, кто-то из вас, может быть, уже занялся поисками женщины, да, ну, то есть это у каждого будет свое проигрываться, но постоянной партнерши, в общем-то, я пока рядом с вами не вижу. То есть либо же вы мечтаете, либо потихоньку начинаете подыскивать. У каждого по-разному будет. Но вы четко нацелены на серьезные отношения. Даже если у вас есть сейчас какие-то девочки там для здоровья, так сказать, да,
то это, в общем-то, ненадолго, и оно вас особо не увлекает и не радует. Это чистая физиология, да. Вы, в общем-то, все равно нацелены на семью, на серьезные отношения. Одноразовые, ну, совершенно вас не устраивают. Возможно, вы даже по жизни уже наелись этих одноразовых каких-то легких связей, да, может быть, по молодости у вас много женщин было. Поэтому сейчас вы чисто вот на семью нацелены, потому что без семьи вы себя очень одиноко чувствуете. Вот эти вот три карты очень четко говорят, что вы, может быть, даже боитесь в чем-то создавать новую семью, новые отношения, потому что вы уже обжигались, да, но в то же время вы боитесь остаться одиноким. Вот у вас страх одиночества все равно в какой-то мере присутствует. И знаете, ну, в общем-то, в вашей жизни появится другая женщина. Боитесь вы того или нет? Но вам по судьбе суждены отношения с другой женщиной. Давайте-ка посмотрим, что же произойдет в вашей личной жизни. Знаете, у вас все-таки вот дама кубков у нас выпала, королева кубков. Женщина, которая станет вашей, вот знаете, надеждой и опорой. Вот такие женщины, они, ну, 1 на 1 000 000, наверное, попадаются. Такие женщины, вот, знаете, хочется сказать, сама доброта, вот какая-то очень светлая, такая надежная, да, она добрячка. Она совершенно не корыстная, да, как бы, ну, деньги ей не нужны. Возможно, даже проиграется у кого-то, что она придет жить к вам. То есть не вы к ней, а она к вам, да? Вы, вот знаете, вы давно мечтали о такой женщине. Вот в мечтах, может быть, даже во снах, вот к вам приходила такая женщина, вот именно такого типажа, такого характера. Она очень такая, знаете, очень такая надежная, классный друг, вот хочется сказать. Вот она и женщина, и любовница, и подруга, это все в одном лице. В общем-то, это идеальное соотношение, потому что женщина, ну, не может, допустим, вот отношения взять, да, без интимных отношений, да, вот как бы это тоже не отношения, не семья. Быть просто друзьями, это уже тоже как бы не отношения, не семья, это немного другой формат. А вот именно когда вот эти вот три качества, да, вот сочетаются, жена, там, друг, любовница, вот 3 в одном, да, это идеальнейшее сочетание партнеров, потому что люди должны быть, ну, прежде всего, знаете, вот как бы духовное родство должно быть. Не просто там встретились, да, пошалили, покутили, да, позажигали в постели и до свидания. На одной постели ведь далеко не уедешь, какой бы шикарной постелью ни была. На одной дружбе тоже далеко не уедешь, да? Вот напишите, согласны вы со мной или нет. Вот эти вот три качества, они все-таки важны, я думаю, именно в серьезных отношениях, в партнерстве в каком-то, да, вот именно вот когда это семья, когда серьезные отношения. То есть эта женщина вот из таких. Она и хороший друг, она и хорошая любовница, она и отличная жена, хорошая хозяйка. То есть, понимаете, вот с этой женщиной вы окончательно вот как бы перейдете на новый жизненный этап. Это будет уже светлая полоса вашей жизни. Так, что еще? Хотя, знаете, у некоторых из вас может даже проигрываться, вот прежде чем вы встретите эту женщину, у вас могут появляться вот такие, знаете, ситуации выбора. Вот женщины-то появляются, нравятся, но как-то вы к ним будете то ли присматриваться, то ли выбирать. И все равно как-то вот вы еще будете некоторое время отметать женщин для серьезных отношений. А потом вот уже чуть позже появится эта женщина, которая вот действительно для семьи, для серьезных отношений, да. Сейчас она далеко, эту женщину вы не знаете. То есть она не в вашем ближайшем окружении. Женщина, которая, знаете, вот у нее в жизни было какое-то очень сильное эмоциональное потрясение. Вот что-то она такое очень серьезное пережила. Она очень, знаете, она очень сильная духом.
она много чего умеет, много чего знает. Вот она такая, знаете, вот как будто все позитивные качества в ней переплетаются. Вот это очень большая редкость, да? Потому что женщины довольно часто попадаются, ну, наверное, вот я смотрю так просто, даже по знакомым, да, вот каким-то по рассказам моих клиентов, знакомых. Вот женщины то ли с линцой многие, да, кто-то корыстный, кому-то интим особо не нужен. Ну, то есть таких женщин, чтобы вот все и сразу, да, как бы все в плюсах было, все качества, это, ну, действительно очень большая редкость. Понятно, что идеальных нету, но все равно вот я смотрю даже на молодежь, как-то вот, ну, действительно мир перевернулся. Женщины уже, вот девочки молодые, да, вот я смотрю, они уже не такие заботливые, вот такие, как вот раньше были мамы, бабушки, может быть, да. То есть девушки уже, ну, совершенно не так относятся к парням. То есть я так смотрю иногда и думаю, а какая же из тебя жена будет, да, если вы еще не успели, да, толком там жить, либо же не успели пожениться, а она уже говорит, да пусть он сам делает, пусть он сам приготовит, он что, сам не нагреет, не разогреет, да. Ну, как-то немножко для меня это странно. Все-таки женщина должна оставаться женщиной, да, хранительницей очага, какую-то заботу, да, проявлять. Потому что в женщине все равно какие-то нотки матери есть, да, вот даже по отношению к мужчине. Вот та забота, да, вот какая-то материнская забота. И это все должно сочетаться. Мать, жена, любовница, да, вот как-то это так дозировано. А сейчас я смотрю, вот как-то, ну, совершенно по-другому молодежь относится. Поэтому, если вам попадется такая женщина, вы ее очень сильно берегите, держите и никуда не отпускайте. Потому что такие женщины очень большая редкость. И ваша жизнь начнет налаживаться, поверьте. Если вы будете настроены на позитив, просто все силы, вся вселенная, ваша судьба, это все вам пришлет, да, вот. И такую женщину, и счастье, и радость, и гармонию, и внешнюю, внутреннюю, да, когда хочется идти домой, не идти, а бежать, да, когда ты знаешь, что тебя дома ждет любимая женщина с горячим ужином, с которой приятно и комфортно поговорить обо всем и ни о чем. Ну, то есть такое состояние, это, наверное, потрясающее состояние, которое ждут все, мечтают все, но, к сожалению, не всем это дано. Ну, а вы, как всегда я говорю, настраивайтесь на позитив, потому что, судя по раскладу, вам такое счастье свалится с неба, и оно уже не за горами. Кому понравился расклад, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал и всем пока!